Часто бывает, что двери в доме или дверцы шкафов начинают неприятно поскрипывать, создавая дискомфорт для обитателей дома. Почему могут скрипеть двери? Причины возникновения скрипа могут быть различные, но, как правило, все дело в дверных петлях, а точнее в трении их деталей друг от друга. Это происходит, например, из-за того, что со временем высохла или загустела смазка, или в результате повышенной влажности или резких перепадов температуры возникла коррозия металлических петель. Ржавчина затрудняет движение деталей и приводит к скрипу. Часто причиной скрипа могут быть изношенные дверные петли, а также забившийся в них мелкий мусор. Чтобы не послужило причиной возникновения скрипа, есть простые способы быстро устранить эти неприятные звуки. Чтобы наладить нормальную работу дверных петель, часто достаточно смазать их одним из этих специальных составов, которые можно приобрести в магазине. Густые средства более предпочтительны, так как они способны на больший срок обеспечить смазку деталей, в то время как жидкие масла растекаются, легко впитываются и быстро высыхают. Также можно использовать некоторые средства, имеющиеся практически в каждом доме, например, машинное масло, которым обрабатывают детали швейных машинок. Отличным натуральным смазочным материалом является воск. Он устраняет скрип и защищает металлические петли от коррозии. Протрите теплым воском все выступы и углубления петель. Можно использовать восковую свечу. Если нет воска, возьмите вместо него кусочек мыла. Правда, это обеспечит лишь кратковременный эффект. Еще одним простым и доступным средством является грифель простого карандаша. Его нужно измельчить в порошок и обработать петли. А вот средствами органического происхождения, салом, сливочным или растительным маслом смазывать петли не следует. Во-первых, эффект от такой смазки незначителен и его хватает лишь на несколько дней. Во-вторых, органические масла содержат много воды. Со временем это станет причиной коррозии металла и как результат усиления скрипа. К тому же растительные масла быстро разлагаются, что может послужить причиной образования плесени. Как правильно наносить смазку? Удобнее всего делать это при помощи специальной масленки или насадки с тонкой трубочкой. Можно использовать для этой цели шприц, без иглы, разумеется. Также петли можно обрабатывать кисточкой или ватной палочкой, смачивая их в смазке. Внутреннюю часть петли, где расположена основная действующая часть механизма, нужно промазывать более тщательно. Излишки смазки нужно промокнуть сухой бумажной салфеткой. После смазывания нужно открыть и закрыть двери несколько раз.